Здравствуйте, обворожительная певица Лайма Вайкули. Как вы решите, так и будет. Я считаю, что можно перепрыгивать. Если что-то произошло такое, пожалуйста, я не против. Я не знаю, вот есть люди, которые понимают в этом. Когда говорит женщина, так... Дух захватывает. Много нервничаешь, правда? Я пытаюсь настроиться. А как ты справляешься? Отчаянная, отважная, красавица. Ну, просто вот все при ней. И еще вот такая смелая. Ну, выйти и прыгнуть. Я помню, как я думала, вот давай-ка я поныряю. Брала камень и вот с камнем из лодки. Ну, а это все же, смотрите, какая высота. Катенька, береги себя. Хватит тебе, не рискуй. Это очень страшно. Молодец. Дорогие. Что она так бедная грохнулась на бочок, а Виктория тоже приземлилась с ножками. Одна в одну сторону, другая в другую. Одним словом, страшно, девчонки, за вас. Все время хочется сказать, ну хватит, вы уже научились, там чуть-чуть для себя хватит. Ну молодцы, я даже не знаю, невозможно ругать, но все красиво, все хорошо. Как красиво встала, начало было замечательно. Лучше всего было, пока стояла она и не прыгала. Молодец. Скажите, пожалуйста, ваше мнение об этом полете. Я ничего не понимаю. Я вот рядом сижу с тренером заслуженным, и вот я слушаю, все время спрашиваю, в чем дело, вот почему такое, так красиво было, так было красиво, начало такое красивое. Оказывается, что в начале как раз там была ошибка, а потом уже нельзя ничего исправить. А мне так понравилось начало. Правильно сделали, что прыгнули вверх. Это было так красиво. Спасибо. Спасибо. Да, Саша... Встал вот перед прыжком. У меня одна песня была в голове. Я за тебя молюсь, я за тебя боюсь. Вот только это. Саша, иди ложись на диван. Зачем тебе это надо? У тебя есть своя профессия, которую ты как шпрота в масле. Все. Но благодаря вышке, может быть, все-таки она осуществится. Я всю жизнь мечтал спеть хоть чуть-чуть с Лаймой Вайкули. Я прибежала поддержать Сашу. Ну, я не знаю, ну такая, только скрипач на крыше, грустный мой скрипач. Так низко не спать. Скрипач на крыше, вспомни обо мне. Скрипач на крыше, я даже не помню слова. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, а я всегда так же, как Михаил Сергеевич. Я за Мишу.